Душевые лейки бывают разные. Бывают вот такие вот съемные, которыми можно удобно обмыть определенную часть тела. Бывает такой статично закрепленный терапевтический душ, который вешают как можно выше, чтобы он крупными каплями падал на тело, не только мыл человека, но еще и слегка массировал. А бывают вот такие вот душевые лейки, которые помимо того, что в них можно помыться, еще массируют голову и улучшают кровообращение, улучшают мозговую деятельность. И, видимо, тот, кто вот это вот вешал, сам этим лайфхаком не пользовался, и мозг в момент повешения вот этого всего у него был отключен. До свидания.